Здравствуйте, здравствуйте! С вами пастор Генри Мадава в эфире «Голос Победы». Я очень рад, что мы можем с вами общаться. Я иногда думаю, а как апостол Павел проповедовал? Как Петр? У них не было телевидения. А я имею телевидение. В смысле, у меня нет телеканала, но могу проповедовать через Телеканал через YouTube, через Facebook, через Instagram. Это так здорово. Слава Богу. Важно, чтобы мы, христиане, использовали технологию для развития Божьего Слова. Сегодня важный день. А знаете почему? Потому что мы с вами будем рассматривать важную тему. Основы нашей взаимоотношения с Богом. Нужно строить отношения с Богом. Вопрос большой. Как мы построим? Нужно основа посмотреть, что главное, на что построить и на что обратить внимание. Потому что если нет отношений с Богом, нет христианства. Христианство – это взывые взаимоотношения с Господом Богом. Давайте посмотрим. И Бог поможет нам строить отношения с Ним. Моя проповедь называется «Основы в отношениях с Богом». Моя проповедь назву «Основы в стосунках с Богом». Очень известный текст из Библии. Дуже текст из Библии. Евангелие от Иоанна 3 главы. Евангелие Иоанна, 3 раздел. 13 стиха по 20. 13 по 20 вирши. Никто не восходил на небо, как только счетчи небес, Сын Человеческий, суши на небесах. И не сходив на небо никто, только тот, кто с неба зашел, людский Сын, що на небе. И как Моисей вознес змею в пустини, как так должно вознести ну, быть Сыну Человеческому. И как Моисей поднес змея в пустыне, так мусит поднесенный быть Сыну Людский. Дабы всякий, верующий в Него, не погиб, но имел жизнь вечную. Чтобы каждый, кто верует в Него, мав жизнь вечную. 16 стих. 16 верш. Я почитаю до трех. Я прохожу до трех. И мы все вместе. И мы все Раз, два, три. Один, два, три. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий, верующий в Него, не погиб, но имел жизнь вечную. Ибо не послал Бог Сына Своего в мир, чтобы судить мир, но чтобы мир спасен был через Него. Бо Бог не послал Своего Сына на чтобы Он засудил, але чтобы через Него спасся. Верующий в Него не судится, а не верю, что уже осужден, потому что не уверовал во имя Единородного Сына Божия. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. В цьому тексті ми бачимо основу відношення Бога з чоловіком, або к чоловіку. І в цьому тексті ми бачимо основу стосунків Бога з людиною. Перше, що ми бачимо, і перше, що ми бачимо, це як Бог відноситься к чоловіку. Перше, це як Бог ставиться до людини. Важливо це знати чоловіку, щоб знати, як относиться к Богу. Это важно знать людям, чтобы понимать, как ставиться до Бога. Второе, что мы видим, и другое, что мы видим, как человек отвечает Богу. Как людина отвечает Богу. Притом можно, тут есть два варианта, которые мы видим. И тут есть два варианта, которые мы видим. Есть положительный ответ. Есть позитивный ответ. Есть негативный. И есть негативный. Ответ человека зависит от его понимания отношения Бога к нему відповідь людини залежить від зрозуміння її ставлення до Бога третє що ми видимо і третє що ми бачимо тут є полза і последствия когда человек отвечає Богу є користь і наслідки як людина відповідає Богові это я називаюю великий выбор це я называю великий вибіг основное отношение Бога к человеку основнеставлення Бога до людини Бог любить человека Бог любит людину то есть это да и аминь. То это так и аминь. Почему Бог любит нас? А почему Бог любит нас? Первое. Первое. Потому что Он нас создал. Потому что Он нас створил. Он нас сотворил. Он нас створил. Будьте первые главы 26 по 28. Будьте первые раздел с 26 по 28 вирши. Библия говорит. Библия говорит. Что и сказал Бог. И сказал Бог. Сотворим человека по образу нашему, по подобию нашему. Створимо людину за образом нашим, за подобою нашого. І да владіче світані над рибами морськими, над птицями небесними, над скотом і тому подобно. І хай панують над морською рибою, над птаством небесним, і над худобою, і и таке и інше. 27. 27. І сотворив Бог чоловіка по образу своєму, по образу Божі, сотворив його мужчину і жінчину, сотворив їх. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий, і він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І благословив їх Бог.

Бог любит нас. Бог любит нас. Потому что Он не только нас сотворил, Потому, что он не только нас творил, а Он вложил в нас, а он в нас свои мысли, свои думки, планы, планы способности. Здебности. Все, что Он запланировал на этой земле, и все, что он, на этой земле он вложил в нас. Он в нас. Это означает, и это значит, что твоя значимость, что твоя значимость, она в Боге, она в Богове, она с Богом, она с Богом. Смысл жизни у тебя, смысл твоего жития, каждого из нас, у каждого из нас, она в Боге, она в Богове, она в Божьем деле, она в Божьей справе, Богом, и она с Богом. Вы не представляете, как пусто бывает. Вы не уявляете, как бывает порожнем когда нет смысла божественного в твоей жизни. Когда нет божественного сенсу в твоем жизни. Вы знаете, что я обнаружил в этой жизни? Вы знаете, что я выявил в этом жизни? Что на земле есть несколько богатств. Что на земле есть несколько богатств. Помимо финансов. Окрім финансов. имения. И майна. Дома, машины. Будинки и машины. Есть одно богатство, которое очень важно. Есть одно богатство, которое очень важно. Это люди. Это люди которые ты можешь посчитать. И ты можешь порахувати. Они мои близкие. Вон Вони мои близкие. я когда разговаривал с одной женщиной. Я когда спелкувался с одной женщиной. Ей 90 лет. Ей 90 років. Ей так тяжело на земле уже. Ей так складно на земле уже. Хотя она ходит нормально. Хотя она ходит нормально. Есть. Но она говорит, я так не хочу на этой земле жить. Але вона говорить, я вже так не хочу жити на цій а землі. Знає, а ви знаєте чому? А ви знаєте чому? За все, кого она ценила. Тому що всі, кого вона цінувала. Их уже нет в Їх уже немає. Они умерли. Вони померли. Некому звонить? Она не, э, нема кому зателефонувати? Є кому дзвонити? Є кому зателефонувати? Ну, щоб спросити, стоит кефир. Але щоб запитати, скільки кошту кефір. Але щоб запитати, скільки кошту кефір. Але щоб про життя говорити. Але щоб про життя говорити. Ні з ким? Нема з ким. говорит, я живу на земле. И она говорит, я живу на земле. И, и нет смысла. И не У меня нет ни друзей. У мене ни, друзів, ни, близких. Ни, близких, родственников. Остались только малолетки, которые меня не понимают, не понимаю. И малолетние, которые меня не я их не понимаю. Не я их не а я ее спрашиваю. А я ее запитую, А как давно вы уже так живете? А как давно вы уже так живете? Она лет. говорит, уже 10 лет. Говорит, 10 а я говорю, что же вас держит? А Пастор Генри. Вот я попала в церковь. Я до в момент, перемога. когда мне было тяжело. В момент, когда мне было складно. И там я нашла. И там я нашла Служение. Служение. За что-то перед Богом быть ответственным. За что перед Богом быть ответственным. Заниматься чем-то существенным. Заниматься чем-то существенным. А теперь я понимаю. И она говорит, а теперь я понимаю.

Справу с Богом. и будь занят делами Божьими, это, это продлит тебе радость, продлит тебе душевную эмоциональную стабильность и радость, продлит тебе душевную, стабильность и радость, и поможет тебе во много, поможет тебе в чему, а как Бог любил человека с самого начала, а як Бог любив людину с початку? Будь я 1, 29. Бытя, первый раздел, 29 Смотрите, вирш. Бог полюбил человек. Дивите, как Бог полюбил людей. И сказал Бог. И сказал Бог. Я дал вам всякую траву, сеющую семью. Я вам дал всю ярину, что рассевает на синя. Заметьте фразы. Зауважьте фразы. Я вам дам. Я вам дав. Всякую. Уся, усю. Что значит всякую? Что значит усю? Получается, в самом начале. И выходит, еще с початку. Бог пришел к человеку. Бог прийшов до людини. І Бог говорить чоловіку. І Бог говорить людині: "Даю тобі, даю тобі всякую дерева, усю, усі дерева, крім одного". Окрім одного. А всі остальные? А всі інші? Твої. Твої. Крім одного. Окрім одного. Багатий чи бідний чоловік? Багато або бідна людина? Багатий. Приходить Сатана. І приходить Сатана. І він замідньо. І він побачив, що Бог любить чоловік, що Бог любить людину і дав йому много. І дав йому багато. Крім одного. Окрім одного. Тепері смотрите, на що зделав сатана ударень. І дивіться, на що зробив сатана на голос. Он говорить. Він говорить? Сказав ли Бог? Чи сказав Бог? Заметьте слово він добавляє. Зауважте, слово він додає. Не їсть. Не їсти. А Бог сказал, есть. А Бог сказал, он добавил, не есть. А он добавил, не есть. А Ни из какого дерева. Первый, кто озвучил. Первый, кто озвучил. Недостатка. Нехватка. Не, не выстачает. Это не Бог. Не Бог. Это Бог. сатана. Это сатана. Это он принес. це він приніс саму ідею. Саму ідею. А за чим він додав слово не їсти? А навіщо він додав слово не їсти? Він хотів переключити мислення чоловіка. Він хотів перемкнути мислення людини до одного дерева. До одні одного дерева. Які йому заборонили? І з цього моменту? І з цього моменту. Адам і Єва. Адам і Єва. Весь фокус. Весь фокус. Не на 99,9% Сада, не на 99,9% саду, На ноль один процент. На ноль крапка ноль один процент. Которые им не разрешили. Якие им не дозволили. Это вот подход дьявола. Это ой спидход дьявола. Но я хочу, чтобы вы заметили. Але я хочу, чтобы вы заметил. Бог нас любит. Бог нас любит. И дает нам все, что нужно для жизни. И дает нам все, что нужно для жизни. Это, Это есть признак Божьей любви. Это и есть ознака Божьей любови. Он хочет дать тебе все, что нужно. Он хочет дать тебе все, что потребно. Он уже открыл дверь для всего, что тебе нужно. Он уже открыл дверь для всего, что тебе потребно. каждый раз, когда приходит голос. Але, что раз, когда приходит голос. Того нету. Того не мое. Того нету. Того не Помни, откуда этот лексикон родился. Помните, звідки цей лексикон народився? Я хочу вам сказать. Я хочу вам сказать. Бог любит нас. Бог любит нас. Как Он любит нас? И как Он любит нас? Он дал нам Сына Своего. Он дал нам Сына Своего. Иисуса Христа. Иисуса Христа. И Он умер за нас. И Он, И Он помер за нас. За наши грехи. За наши грехи. И вместо тебя. И за место Он страдал. Он страдал. Чтобы ты жил. Чтобы ты жив. Бог любит нас. Бог любит нас. Он дал берет за нас ответственность. И виндали за нас И ведет нас, И ведет нас в жизни. И хочет помогать нам в жизни. И хочет помогать нам в жизни. Он желает, чтобы его благие намерения у нас состоялись успешно. Вин бажает, чтобы его добрые намерения стосовно нас вид были успешно. Бог любит тебя. Бог любит тебя. И он, когда мы уходим от Бога. И когда мы идем от Бога. Он ждет тебя. Він чекає тебе? Нет, там. Чи немає Його там? не, он. Чи не повертається він? А, он не а він не придумав? Мне, мне Чи він про мене не думає? Серце. Його серце. Окна. до нас. Он любит. Він любить.

Важно учиться отвечать Богу. Важливо учиться давать ответ Богу. На молчаливое реагирование нет благословения. На немає благословения. Говорится Евангелие 3, который мы читали с вами 15-16 стих. до Ивана третий раздел 15-16 Говорится, дабы всякий, чтобы каждый верующий в Него, кто верует в Него, не погиб, но имел жизнь вечную. Мав вечное життя. Первое. Первое. дабы щоб Это условие. Бог любит. Бог любит. Но если ты не реагируешь соответственно. Але, якщо не его любовь твоей жизни не сработает. Его любовь твоей мужики не сработает. Дается право. Дается право. Принимать. Примати. Решать. вирішувати. Отвічати. Давати відповідь. Якщо ти сьогодні прийшов сюди, якщо ти сьогодні прийшов сюди, з хворобою, з якоюсь нуждою, з якоюсь потребою, рішення, потрібно вирішити. Сьогодні, сьогодні приймаю рішення. Я вирішую. Повірити. Повірити. Получить, отримати. От Бога. Від Бога. Важливо прийняти рішення. Важливо приймати рішення. Дабы всякі щоб кожен мається віду. Мається на увазі. Це рішення к Богу. Це рішення до Бога. Доступно всім людям. Воно доступно усім людям. Будь-яка людина. В любой момент. В будь-який момент. В любом месте. В будь-якому місці. Може обратиться к Богу. Може звернутись до Бога. Може повернутися к Богу. Може повернутись до Бога. І получить от Бога. І отримати від Бога. То, що Бог хоче. Те, що Бог хоче. Он может нам дать. Він може нам дати. Дабы всякий верующий в него. Кожен, вірю в нього. Тобто, це ключове. Это главное отношение к Богу. Це головне ставлення до Бога. Это главная реакция к Богу. Це головна реакція до Бога. Это реакция, которая открывает нам все двери. Ця реакція відкриває нам всі двері. И всему Божьему. І всьому Божому. Верить. Вірити. Согласиться. Погодитись. Сказати "так". Да". Сказати так. Я согласен. Я погоджуюсь. И написано верить в Него. И написано верить в Него. А почему именно в Него? А почему именно в Него? Потому что есть много подделок и заменителей. Потому что есть много подробок и заменителей. А нужно верить именно в Него. А нужно верить именно в Него. Господа Бога. В Господа Бога. Не в заменителей. Не в заменники. Не в зубы Иоанна Крестителя. Не в зубы Иоанна Христителя. Не в какое-то дерево, которое было в Иерусалиме в одни Иисуса не в якесь дерево, яке було в Иерусалиме Нужно під час Иисуса. Не в каком-то каком пастор Не в якихось пастора. Або священників. А в Господа Бога. А в Господа Бога. Верующи в Него. Веруючи Творца неба и земли. В Спасителя нашего. В нашего спасителя. Который нас. Який выкупил нас. Скажите со мной. И Господи Иисус. Господи Иисусе. Верю в Тебя. Верю в Тебя. При этом он говорит, дабы бы всякий веришь в него. Тому вину говорить. Каждый, кто верит в Него. Важно, чтобы мы верили именно в Него. Важно, чтобы мы верили само в Него. Что такое верить? И что такое верить? Это означает. Это значит. Поступать. Выполнить. И действовать. Идти. Согласно Его слову. Согласно Его слову. Согласно Божьей воле Согласно Божьей воли. И Его поручения. Да Его поручения. Вера делает две вещи. Вера робит две справы. Первое, первое, защитная реакция от Бога. Защитная реакция от Бога. Защищать тебя. Защищать ты. Не погиб. Чтобы ты не загиб. То смерть наступает. То есть смерть наступает. Но потому что ты веришь. Но через то, что ты веришь. Дойдет. Вона не дойдет. Она не дойдет. Не догонит. Она не должна. Не прикоснется. Она не дотронется. Не погиб. Не загиб. А второе, а другое, имею жизнь вечную. Мав житья вечного. То есть тебе что-то приходит в твою жизнь. Тобто, то есть что-то приходит в твое житье. Когда мы доверяем Богу, и когда мы доверяем Богу, всякий, кто отвечает Богу, каждый, кто отвечает Богу, правильно отвечает, правильно даёт ответ, получает от Бога, от Бога. Что получает, а что жизнь вечность, Життя чудо и исцеление, помощь в любом направлении, до помогу защиту напрямку, и охрану, захиста каждый раз, Еще раз, когда отвечаешь Богу, когда даешь ответ Богу, в любом направлении нужды, в любом он даст тебе чудо, Субтитры когда ты читаешь Библию, Когда ты читаешь Библию, и тебе показалось, и тебе сдалось, что Бог обращается к тебе, что Бог звертается до тебя, через того, что ты читаешь, через то, что ты читаешь, найди метод, знайди метод, как отвечать Богу, как дать ответ Богу, как реагировать Богу, я как реагировать Богу, и обязательно, и обязательно, она реагировала таким образом, она реагировала таким чином. Если дашь мне сына, так что дашь мне сына, я дам его в храм, я ведам его в храм. Это была ее реакция, это была ее реакция. А IFI. IFI. Перший, що я зустрічу. І перше, що я зустріну. Я віддам Богу в жертву. Я віддам в жертву Богу. Це була його реакція. Це була його реакція. Богу. До Бога. Бог е не требовав. Бог це не вимагав. Але це був метод його реагувати. Господь Бог. Господь Бог. Если ти мне, якщо ти допоможеш мені. Якщо ти допоможеш мені. Я обіцяю тобі. Я обіцяю тобі. Это рятівня. Ця реакция, Когда ты хранишь живые отношения с Богом, Когда ты свои Бог становится Богом, твоим другом. Бог твоим другом. Он начинает сопровождать тебя во всем в жизни. Во всем в жизни. Всегда. Завжди. Потому что Бог посвященный друг. тому Бог друг. Нет, он Бог. Не, он Бог. Творец. творец. Он всемогущий. Он, всемогущий. он вообще. Он Но он становится. Але він твоим другом твоим другом. И что происходит, когда он друг? И что происходит, он друг? Он начинает помогать тебе. Он начинает помогать тебе. Всегда. Зажды. И во всем. И всем. Даже когда ты не ожидаешь. Даже когда ты не 2 Тимофея 3 главы. 2 Тимофея 3 раздел. 11 по 14 стих. За 11 по 14 вирши. Апостол Павел говорит. Апостол Павло говорит. Я был в гонениях. В преследованиях был. Я был в страданиях. В страданиях. Меня постигли в Антиохии. Что спекали мы не были в Антиохии? В Иконии. В Иконии. У листрах. Каковые гонения я перенес Такие расследования перенес я. От всех. Виду всех. Избавил меня Господь. Господь меня посбавил. То есть Павел говорит. Тобто Павла говорить. У меня все было гонения везде. У мене були всюди. В різних, в різних містах. Били. Били. Хотіли, мене Хотіли мене вбивати. Говорити, я і він говорить, що я навіть засумував. Господь прийшов, Господь прийшов. і позбавив мене. І в іконі збавив. И в Иконии избавил, из и, и в Антиохии позбавил, и в Листрах позбавил, и в Киринфе избавил, и в, в Ерусалиме избавил, и, и в Риме избавил. Почему а Бог так делал? А чему Бог так с Павлом? Он, дружил, Он дружил. Він дружил с ним. Когда ты дружишь с Богом? Он твоя помощь. Он твоя допомога Постоянно. Постійно, всегда. Завжди. Слава Богу. Дело в том, что все, что Бог делает, имеет или делает с человеком, имеет какие-то принципы. Бог не Бог хаотичный, и все, что Он делает, оно не делается хаотично. Он не Бог хаоса. Он Бог порядок, порядка, Он Бог принципов. И даже в чудесах, в исцелениях есть принципы. И поэтому я не раскрою все принципы сейчас, но я хочу сказать, что когда мы обращаемся к Богу с верою, с ожиданием и подключаемся, особенно во время проповеди, мы можем получить свое чудо от Бога. Это то, что произошло с людьми, которые я хочу вам сейчас показать. Они поверили во время проповеди и получили свое чудо. Давайте посмотрим на эти важные свидетельства. Что тут? Добрый день. Добрый. У меня в 2001 году началась астма. 11 месяцев назад во Львове перенесла кому две недели в коме. Угу. На этом фоне, может быть, развелась и слепота, и позвоночник болеть стал. Но дело в том, что уходя в церковь сюда и на Чернобыльской, вот наша представитель... На Чернобыльской кто? Галя. Галя. Угу. И у меня со зрением началось немножко легче. Угу. Хотя хотелось бы и дышать лучше. И дышать. Зрение получилось, а с дыханием еще нет. Давайте поработаем с дыханием. Давайте. Как называется место, где вы... Сузы? Нет. Чернобыльская. Чернобыльская? Чернобыльская. Чернобыльская. Подойди сюда. Возложи руку на ее грудь. Господь, я благодарю тебя. Боже, я дякую тебе. Во имя Иисуса. В имя Иисуса. Как ты прикоснулся к ее глазам? Как ты торкнулся Исцели ее от асмы. Сделай ее от асмы. Ее легкие. Ее Последствия комы. Наследки комы. Пусть уходит. Хай пидут геть. Валь имя Иисуса. В имя Иисуса. Полностью. Полностью. Аминь. Аминь. У нее была сильная головная боль, будто кто-то ударил ее по голове сзади. И во время проповеди она почувствовала, что хочет спать. И по окончании проповеди она не чувствовала больше боли. Боли нет, все ушло. Бог благословит вас. Век страдал от сильной боли в спине 10 лет. А сейчас боли нет. Он полностью исцелен. 10 лет. Господь, я благодарю Тебя во имя Иисуса. Как хорошо. И при этом главное, Бог желает, чтобы мы познали Его. Меня критиковал один служитель, говорит, пастор Генри, что исцеление главное, люди же потом все равно умрут. Конечно. Но я лучше умру в 100 лет, чем в 40. Я лучше умру в 99, чем в 50. Нет ничего плохого в том, что продлить свои годы на земле и сделать много полезного для людей и проводить большее время своими детьми и внуками. Это же очень хорошо. Поэтому это Божья воля и планы для тебя. И поэтому сегодня хочу помолиться, чтобы и твоя жизнь была долгая и радостная, но при этом же нужно быть спасенным. Поэтому если ты еще не знаешь Господа Иисуса, твои грехи не прощены, и ты хочешь, чтобы Иисус стал твоим Господом, я хочу помолиться с тобою. Скажи от души такие слова, Отец Небесный. Прости меня все мои грехи. Господь Иисус, войди в мое сердце и будь моим Господом. Во имя Иисуса. Аминь. Если ты помолился эту молитву искренно от души, то Бог услышал и простил тебя. И поздравляю. Ты со сегодняшнего дня Божие дитё. Теперь я хочу молиться, чтобы Бог не только исцелил тебя, а продлил твои годы. Господь, я благодарю тебя за каждого, кто смотрит, слышит и видит меня. Сила твоя пусть ходит, исцеляя каждого. И все планы врага на сокращение жизни отменяю. Я приказываю тебе, сатана, уйди из жизни людей. И я провозглашаю долготи дней в жизни каждого во имя Иисуса. Аминь. Слава Господу. Я всегда радуюсь, когда у нас есть возможность общаться. Потому что что лучше, чем общаться, разговаривая о Господе и слушая Слово Божье. Пусть вас Бог благословит. Ждем вас в следующий раз. Именно я буду вас ждать. До встреча!